Ну, Юля уже была, как бы, да? Валь, Говорю, бабушка. со мной пойдешь? Вот это, ну, мама маринует их полторушек всегда. Пойдешь? Мы полторушку открываем с Юлей вдвоем, это полтора литра съедаем. Так ну обе беременные, что ли, ё-моё. Так бабушка не знает. Я съела 2 дольки. А мы дома съели и нормально, никто ничего не подумал дома. А вот эта бабушка. Вера, наверное, беременна. Она съела столько помидор. Мама такая мне потом сидит, я говорю, мам, ну ты что не знаешь, говорю, такое говоришь, как будто вот, если огурцов съела, то ну ладно, говорю, я огурцы не ем вообще. А помидоры, говорю, мне можно. Блин, он меня не убьет, а вот пьяный. Пьяная сетина, блин. Не, оставьте с бутылкой водки. Нормально. Да что ловил? У меня, блин. Ни хера дети наши ушли. Видимо. Не, а помидоры надо принести, понравится. Мне понравились? Не горит, да? Блин, пацаны, пойдемте, надо костер зажечь, да? Где-то я там дерево увидел. Ой, пойдем, там Люся подержать, там надо что-то. Люся, стой, подожди, подержи. За дровами идем. Чего ты? Ну, я Сашка подержу. Не, ну не надо меня снимать. Я понимаю, Саранцева, на меня. Мне все нравилось, если не нравится. Я не слышу слова.